Алло! Опять в Астрахани жара наступает. Солнце. У меня и так глаза неважнецкие. Я не знаю, что сказать. Мне надо, типа, знаете, какую-то фигню в 1000 подписчиков. Я думаю, да ну его нафиг. С другом, типа, созвонился. Здесь такая прикольная строчка есть. Давайте, ладно. А чё? Чё попросить? Нечего просить, брат. Нечего.